Полейте уксусом стену. Друзья всегда удивляются, почему никто не кашляет в нашем доме. Берем стакан и вливаем сюда белизну. Желательно, чтобы она была 40%, такая сильная, крепкая. Обязательно маркером делаем метку на этом стакане. Переливаем белизну в емкость. Теперь переливаем уксус в стакан до этой метки. Очень важно, чтобы было соотношение 1 к 1. Выливаем уксус к белизне и все хорошо перемешиваем. Переливаем эту смесь в бутылку пульверизатор. Теперь смело нанесите на все ваши стены и поверхности. Не бойтесь, стены не будут отбеливаться. После нанесения обязательно проветрите помещение. Это средство прекрасно удалит все грибковые и бактериальные загрязнения с любых поверхностей, и вы не будете кашлять. Пользуйтесь!